Здорово, танкисты, всем привет, с вами Серега, с вами Индомит, и сегодня у нас очередной обзор танков нашей любимой игры Мир танков от Leslie Games. И сегодня у нас на обзоре танчик тяжелый, итальянский, прем-танк Бизон С-45. Вот такая вот красивая современная машина. Полноценный гайд и обзор сегодня по этой тачке. И, конечно же, мы начнем с бронирования. И, кстати, данный танк мне, как всегда, в последнее время подарил мой друг Соклан CD. Коля, он же. Большое ему спасибо. Именно благодаря ему получается снять этот гайд и обзор. Все, погнали смотреть бронирование. Так, коллижн модель нашего Бизона С-45. И вот как раз голубым цветом посмотрите, сколько доп. Экранов на этом танке. Это хорошо. Это дополнительная защита против кумулятивных снарядов. Так, у нас немного закругленный НЛД, ВЛД. Ну и давайте по порядку смотреть. Нижняя часть рикошет 86 приведенка. Здесь 122, выше 120, здесь 121. Ну, в целом можно говорить, что в районе 120 внизу иногда рикошетит, если на танку стрелять. Ну, потому что угол брони наклона уж совсем большой. Что касаемо ВЛД. В нижней части, там где нет экранов, 197, 192, 185, здесь 179. И теперь там, где есть экраны, 217. И доходит вот здесь до... Ну там 200, и дальше система пишет рикошет, там где люк мехвода, и 84 люк мехвода, и тоже под сумасшедшим углом там броня, и тоже рикошет. Так что, так, стоп, 190 рикошет, да-да, то есть вот где-то вот в этой грани начинается рикошет. Здесь 213, ну как для ВЛД достаточно крепкая ВЛД, как для 8 уровня. Мы с таким ВЛД очень много снарядов будем вот этой частью рикошетить. А сюда нас банально некоторые танки пробивать не будут. Такие как ИС-6, Крайслер, например, где бронепробитие лежит меньше 200. Либо танки, у которых бронепробитие 208, там 210. Естественно, и даже здесь они нас и не пробьют. Теперь смотрим башню. Давайте начнем с маски орудия. 259, 300. 400, 259, 259. Внизу под пушкой 439. Вот здесь есть щели по 230, 316, 320. Ну, маска крутая, что говорить. Как для 8-го левела прям очень знатно. Вот сюда рядом со стволом и вот в эти щели нас уверенно смогут пробивать только девятки и десятки на основном типе снаряда. На голде здесь нам, пожалуй, некоторые восьмерки смогут закидывать. Но это щели, попробуй попади. Основные щеки башни 238, 238. Здесь 287, 289. Вверху у нас зашит 239, 223. И здесь 260. Есть лючок. Он очень тоненький, невероятно тоненький. Он расположен в задней части башни. И выцелить туда будет невероятно сложно. Учитывая, что на этом танке хорошие углы вертикальной наводки пушки, идеальная машина с такой броней, в принципе, играть именно от УВН, где-то из-за холма. То есть можно... давайте боковое бронирование посмотрим. 75 с экраном 81, но это с катком сотка. Ну, 81, 75, здесь вверху соточка, да. Слабее бронирование, чем у того же с барабаном ИС-3 с МЗ, боковое бронирование. То есть этот танк хорошо играет от УВ, но он может танковать от борта, безусловно. Главное не перекручивать. Но ИС-3 с МЗ делает это уверенней, нежели Бизон С-45. В целом очень годное бронирование, очень годное. Так, с броней разобрались. Давайте смотрите орудие, что нам там поставили. Да, поставили нам здесь вот такую вот пушечку в 360 альфы и 440 на фугасе. 218 пробития на основном типе снаряда, 270 на голде и хорошее бронепробитие на фугасном снаряде в 105. Это круто. Вот, снарядов в магазине у нас 3. Время КД между выстрелами 3 секунды.
Вот, разброс 0,42 такой, конечно, себе. Время сведения тоже такое слабенькое, 2,7. Вот. Ну, альфа приятная все равно, нормально. Конечно, не 390, 360, но у нас барабан, ребят. Вот. По полевой модернизации. Мне осталось только вкачать второй слот. Вот. Но я его буду вкачивать, скорее всего, на мобильность, не на огневую мощь. На мобильность. Вот. Во втором блоке качаем вездеходную ходовую. Вот здесь нельзя однозначно вам рекомендовать качать отстройку параллаксу. Улучшение точности орудия, да, я ее сделал 0,37. Но у меня с 2,48, по-моему, до 2,6 увеличилось время сведения. У меня КД пушки, естественно, как и у всех, 3 секунды, поэтому, в принципе, 2,6 секунды достаточно, чтобы сводиться и стрелять на этом барабане. Вот, в пятом блоке звукоизоляцию. По оборудованию. Думал, я колдовал, покатал на этом танке достаточно. Тяжелый танк однозначно ставим закалку улучшенную. Обязательно на это орудие ставим стабилизатор, то есть эти два модуля не обсуждаются. А дальше я рекомендую ставить вентилятор. Кто-то для подвижности на него может поставить турбину, но я думаю, с вентилятором машинка будет играться лучше гораздо. По снарядам. Основной тип снаряда у нас бронебойный. Голда у нас кумулятивный снаряд. Скорость полета на бронебойке очень комфортная, 1155. А вот, конечно, кумулятивные снаряды, голдовые, летят у нас 800. Это минимально приемлемая скорость полета снаряда. Вот. По снаряжению. Ремка, аптечка, автоматический огнетушитель, вот как я его поставил, да. 4 члена экипажа, перки вы наблюдаете перед собой в таблице. По плюсам и минусам машины. Броню мы смотрели. Броня очень годная, как для тяжелого танка 8-го левела. Прям невероятно годная. ВЛД крепкая, НЛД, понятно, дырявая. А вот все остальное очень-очень неплохо смотрится. По пушке. Чуть-чуть заниженная альфа. 360 у нас. Но у нас барабан на 3 снаряда с системой дозаряжания. И плюс ко всему этому у нас есть хорошие углы вертикальной наводки. Минус 10. Что ой-ой-ой, как даже неплохо. ДПМ общий при такой сборке, таком экипаже, получился там 2000 в минуту. Вот, по ХП у нас 1590, это у нас с закалочкой, ну, скажем так, маловато. Вот маловато в этом плане итальянцу сделали, могли бы побольше, хотя бы 1700. Вот, по мобильности, в принципе, все достаточно неплохо, он достаточно бодрый, без турбины катается у нас, потому что 50 вперед, 15 назад, 12 почти с половиной лошадей на тонну удельная мощность. Вот, по незаметно, что я сказать, тяжелый танк, да, 403 метра обзор, стандартный параметр для тяжелых танков на 8 уровне. Мы имеем хорошо подвижный, прям реально бронированный танк с УВНами, с барабаном. То есть у нас есть все для комфортной игры, комфортного настрела, большого количества урона. Предлагаю уже отправляться в бой. Давайте посмотрим, что Бизон С-45 может вообще сейчас в современных боях. Погнали. Так, господа, попали на Руинберг. Обзор боем Бизон С-45 прем-танк 8-го левела Италии. Попали в бой к десяткам, мы внизу списка будем биться с десятками, с девятками. Заряжаем голду. Если попали бы к 8-м, бы играли без голды. Но против десяток уж, извините, надо соответствовать. За церковь поедем направо, там за церковью у них, скорее всего, Яга приедет, кстати. Надо этот момент учитывать. Две арты, кстати, это плохо.
Так, ребят, 1,5 хун светили. Хорошо. Надо ехать Е4. Так, ну что у нас? 2500. Сумочки-то есть. Хорошо. 300 есть. Заряжаемся, едем дальше. Ну что, нормальный бой на 8. Ладно. Так, 2500, 4К. Ребята, барабан это всегда удобно, сами понимаете. Дали тычку, у вас всегда все лезет, заряжается, в запасе есть снаряды. И Бизон, конечно, это не городской танк. Мы попали сейчас на городскую карту. Бизон это больше такой универсальный, от УВН, от своих поиграть. Ну, даже в городе, да. 244 начислено. Вот сейчас играли, кстати, на голде преимущественно. Не преимущественно, а вообще на голде. 3-е место по урону. И чистыми 185 тысяч получилось нафармить. Чистыми на голде 185. Поэтому Бизон, он так же хорош, как и его прямой конкурент от советских танков ИС-3 СМЗ. Вот, можно на нем реально хорошие результаты делать. Приятная машина. Да, от борта он чуть-чуть слабее, чем ИС-3, но у него крепче ВЛД. Вот. Башня у ИСа покрепче, но у нее ослабленное место у ИСа вот здесь. Альфа там побольше. Не знаю, Бизон хорошая машина, такой универсальный даже тяжелый танк. Не просто танк поддержки, а универсальный. Ребята, у кого есть уже в ангаре Бизон С-45, пишите свои комментарии, как вам эта машина, получается на ней делать хорошие результаты, как фармит, какое вы используете оборудование. Я считаю, что с вентилятором, с закалкой и стабом этот танк прям реально на многое способен. Вот, прожимайте Лукаса, подписывайтесь на канал. Я по 5-бальной системе этой машины ставлю как минимум 4,5, потому что, ну, нереально приятная машинка. Прям нереально. Если нет в ангаре, думаете о хорошем прем-танке тяжелом, берите Бизона С-45, не пожалеете. Всем пока. До скорых встреч. Пока-пока. Поддержи брата-танкиста лайком под этим видео, подпиской на канал, ну и, конечно, прожми колокольчик, чтобы быть в курсе всех новых стримов и самых последних обзоров по нашей любимой игре.